Всем привет, ребята! И сегодня мы будем делать с вами персик. Надеюсь, никто не придет. Так, сперва нужно достать тарелку. Да, тарелка. Она у меня вот тут на всем. Если, конечно, у вас есть это какао, то можете добавить и какао. Берем тарелку. Вот. Я ее взяла. Вот такая тарелка должна быть с проглублением. Дальше берем одно яйцо. Я специально не буду ставить на паузу, чтобы вы не говорили, что я туда что-то добавляю. Ну, вот, добавляем одно яйцо. Это мусорка. Я поставлю на паузу, у меня идет бабушка. И добавляем 2 ложки сахара. Столовые. Ну, все как бы. Я уже сказала, добавляем 2 столовые ложки сахара. Я уже положила. Ну, теперь это перемешиваем тщательно. Если у вас есть нормальный миксер, то берите, ну, если с миксером, конечно, берите тарелку побольше, чтобы у вас по всей кухне не было вот этого всего. Но желательно, если перемешиваете так, то взять вилку. Потому что ложкой неудобно будет, я вам так скажу. Так, тщательно перемешиваем. И не обращайте внимания на вот эту мою руку. Да. Я снимаю это видео так просто, потому что я хочу кушать. Моя мама моей старшей сестре моет голову. Я сама мою. Так, все, я перемешала. Почти. Надо просто очень хорошо перемешать. И вот из-за этого. Ну, нормально. Дальше берем ложку, я просто не взяла. Это весовая ложка, и ладно, допустим, берем молоко. Вот. И наливаем. Я уже добавляю. Блин, не доделали. Вытираем. Я уже все полила, у меня руки не с того места растут. Когда такая. Я добавляю молоко, чтобы он был нежнее, мягче. И это все также все тщательно перемешиваем. Все перемешали. Закрывайся. Сейчас. Полотенце одного. Давай вот эту. Короче, не понимаете, это была у меня мама. Я же вам говорила, потому что она голову была у старшей сестре. Вот она ей говорила. Я хотела поставить на паузу, но не получилось у меня. Так. Ладненько. Дальше берем вот муку. 2 столовые ложки муки. Берем вот 1 ложка. 1. И вот 2 ложка. Вот. Ложим немножко обойдем. Ну, у вас там хоть как ложите. Это в муку.
тщательно перемешиваем. Вы можете сейчас не перемешивать, если у кого есть. Сейчас покажу. Так, застываем. Вот это ванильный сахар. Ну, вот такая штука. Ванилин, короче. Если попроще, то ванилин. Немного. Да, я немного добавила. Но я все равно не вижу. Так что ложу обратно. Вот так вот. И также все тщательно перемешиваем. Так. Перемешиваем. Вот должна получиться жидкая и не жидкая консистенция. Но я сейчас это все так перемешаю и покажу. Как видите, я это делаю все не за кадром. У меня просто вышло. И, короче, я это все нормально перемешать не могу. Если умеете нормально перемешивать, я не умею нормально перемешивать. И, короче, вот должна получиться вот консистенция. Вот, короче. Куда? Короче. Ставим вот сюда. Вот. Ставим, чтобы вам была видна микроволновка. Чудесная микроволновка. Ее открываем. И сейчас я вилку убираю в мойку. И вот эту нашу жижу ставим сюда, открываем и на 2 минуточки. Вот. Перед вами чтобы я доказала, что это работает. Вы иногда можете поучиться, что-то забыть. Из этого у меня получается не всегда вкусно такой. Я бываю сахар положила. Ну, я вам так скажу, ванилин не обязательно ложить. Это, если у вас есть, то добавьте его, с ним просто будет он мягче. Из-за этого. Сейчас немного расскажу о моем пальце. Я хожу к Надежде Ивановне на этом, как там, короче, просто кружок. Мы там бегаем, мячик пинаем после школы. Я не всегда хожу. И вот раз я сходила. Мы там что-то играли, я не помню, как игра называется. Богдан кинул мяч. И я неправильно поймала руками. Вот эти 2 мизинца болели. Ну, почему-то отразилось на вот этом пальце. А я лучше хотела, чтобы на этом. Потому что это вот этой правой рукой я пишу. Проверяем. Сейчас я достану. Желательно сразу не доставать, тарелка, потому что горячая. Я сейчас возьму тряпочку. И я сделаю вот такой достану. Я не могу достать. Я оставлю открыто, чтобы чуть-чуть. Вот. Оно горяченькое.
немного. Берем вилочку. Можно ложку, но вилка удобнее будет. И вот так вот откручиваем. Ну, можно не откручивать. Это так делаю, чтобы быстрее остыло, потому что оно горячее. И пробуем. Ну, выглядит как мозги, я вам так скажу. Но это очень вкусно. Отрезаем кусочек. Я думаю, потому что оно горячее. Кушаем. Советую. Очень вкусно. Я не каждый день это, конечно, делаю, но советую. Конечно, это очень вкусно, но не всегда делать. Потому что от этого может быть аллергия. И вы станете полой. Потому что тут сахар.